Всем привет, ребят! И сегодня я вам покажу, как же сделать работающий автоматический камин в игре Minecraft Pocket Edition 1.2.8.9. Поехали! Для начала нам нужно в общем, взять и поставить таким вот образом два блока. После чего еще сзади два блока и два раздатчика. После этого мы должны сделать так. Вот. Мы должны взять и поставить сюда вот кнопочку. Сюда мы тоже ставим и проводим таким вот образом. Теперь нам нужно сюда вот поставить кирпич нижнего мира. И поставить, как вы думаете, зажигалку или огниво по актуальному. Поставили. И автоматически камин работает. Вы его можете потушить и можете сделать для него декор, как я. Я тут еще блоки разрушу. Вообще круто. И всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока-пока.